Давай. Он врет, мы проебали. Ну, значит, проебали. Все горят. Я Проигрыш, горел. Андрей, проигрыш. Не, я не горел. В смысле, кто горел? Я и не сгорел. Я про себя говорю. Ну это проигрыш. Твой проеб. Ну, типа, лично выставлял. Семерка бы в тупик зашел, если бы остался. Надо было тебя и четверку поднимать, а ты такой, типа, семерку выставил. Ну, не знаю. Я, в принципе, тоже за ДЦП шел. Я с себя как бы вины не снимаю, но семерку не надо было выставлять. Он как